Вот этот стук непонятный. Что это может быть? Ну, понятно, сейчас идет мотор. Заказали контрактный. Потому что кто в лес, то по дрова. Я с таким стуком не сталкивался. Но при вращении меняли коробку 4 месяца назад. Я лично привозил. Контракт меняли. Коробки нареканий нет. Переключается все нормально. Такое ощущение, что муфта об что-то задевает. Вот при работающем моторе давили на коленвал по возможности. И звук менялся. Такое ощущение, что люфт коленвала. Ну вот сейчас посмотрим. Потом, наверное, мотор буду дефектовать. Звук, конечно, вообще убивает просто. Слышите? Ну, посмотрим. Потом дефектовать буду. Разбирать, смотреть.